как снимал этот плексиглаз сверху. Это было так здесь. Магниты так были. Они здесь. Там уже прицепил. Они очень опасные. Их и невозможно достать с этого. Нужно их так, чтобы меньше было. Это одной рукой невозможно, невозможно. 40 килограмм притяг, это 40 килограмм. Значит, так выглядит. Чтобы все видели, здесь были эти магниты. Это я был должен поломать, потому что нельзя так снимать только. Значит, хочу, чтобы вы видели, как это было. Это тяжелое все, что обязательно было 10 килограмм. Ну так получилось, что ровных 10 килограмм. Это интересно. Ну, все разберу. Можно и, Освальд, тебе говорю, по тебе сделать на этом, на этой штуке, если померить, подожди, если померить, здесь диаметр 280, да, 280, 28 сантиметров, значит, килограмм. Да, этот диаметр, да, все так кидается, потому что там внизу эта штука, там винт есть здесь внизу. Я его покажу. А он там, я это, да, я его, он так, когда были вибрации маленькие, он постепенно пошел, и потом, если бы так, как он бы вылетело, смотри. Да, здесь это было, и потом здесь так. Так тяжело, что одной рукой тяжело держать. Да? Видишь? И да. Значит, на этом уже мне работал генератор трехфазный. Но хочу, чтобы видели, что не просто это делать. Но это совсем хороший маховик. Выбалансированный. Сам по себе очень хорошо крутится. Даже больше 1000 оборотов и совсем только шумит, так идет. Значит, хотел это еще показать вам. Значит, пока разбираю, все как бы удаляю, как и что. Ну все пока.